seen you bang. You say you got them drugs, but I've never seen you slang. You say you in a game, but I've yet to see you play. You say you going hard, but nobody feels the same. Всем сегодня у нас на обзоре Subaru Forester 2006 года, 300 лошадей на ручке. Поэтому Нива на заднем фоне все проехала. Ну, как вы могли уже слышать, Subaru у нас 2006 года. Она в очень хорошем состоянии для 2006 года, на самом деле. Сейчас я вам немножко расскажу спек-лист этой машины. 2,5 литра, 300 лошадей, как я уже сказал. Очень большой плюс этой машины, то что она на механике. Здесь установлен турбокит на базе STI. Шатуны STI, кованые поршня, усиленные подушки двигателя, форсунки STI, выпускной паук на трубе STI и сцепление STI. Ну, про нее очень много можно говорить, но это займет очень много времени. А так, самое главное, я вам скажу, самое интересное. Эта машина построена полностью, практически, на базе STI, так что на ней можно очень хорошо валить. Она очень ухоженная. Ну, сейчас вы увидите кадры и сами посмотрите, и убедитесь. Not for me. I feed him to my girl and watch her drop down to her knees. Ghosts in my head, I got ash on my jeans. These women trying to scheme, cause I look like Dawson's Creek. You say you got them guns, but I've never seen you bang. You say you got them drugs, but I've never seen you slang. You say you in the game, but I've yet to see you play. Салон в этой машине особо ничем не выделяется. Ничего интересного здесь нет, но руль. Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил. Руль очень интересный. Это, наверное, один из самых удобных рулей, которые ставятся на серийные автомобили. На заднем ряду в этой машине места особого нету, потому что машина, как я уже говорил... Нет, я не говорил. Места на заднем ряду в машине особо немного, потому что машина сделана на платформе Subaru Impreza, и поэтому это больше не кроссовер, а универсал повышенной проходимости. И места сзади для задних пассажиров особого нету. Так что сидишь как просто в какой-нибудь легковушке, чем в кроссовере. Что еще можно сказать про салон? Подогрев двух передних сидений есть. Стоит нештатная мультимедиа, которая, кстати, играет очень неплохо. В машине установлена куча нештатных датчиков, температура масла, давление масла, надув. Из интересных материалов, кстати, сделана торпеда. Обычные материалы, обычная торпеда. Кстати, самое интересное, что вот этот вот бардачок, подлокотник, который можно вот так вот откинуть назад, это будет для задних пассажиров, типа подстаканники и так далее. Я только в Форестере видел такую штуку. А знаешь, что тут нету? Не хватает чуть-чуть. Вот тут, получается, у Вовы в том форике был, тут нажимаешь, типа, да, подстаканник, да. Тут нет такого. Но люка в этой машине нет, что, не знаю, ну, как мне кажется, этого не хватает. Все-таки было бы прикольно с люком. Ну, подсветка приборов, в принципе, обычная, зелененькая, но в целом смотрится неплохо, Круиз-контроль у нас, кстати. Немного грустно то, что на втором поколении Forester заканчивается история Subaru с безрамочными дверьми. Это было интересное нововведение в кроссоверах в то время, но сейчас уже такого нет и навряд ли когда-то появится. Как я уже и говорил, за машиной очень хорошо следили. Здесь установлен автозапуск и турботаймер. Здесь установлен офигенский выхлоп, который вы можете потом послушать. Но единственное, что можно на этой машине сделать, это понаваливать. И сейчас мы это и сделаем. Кикдаун, по бульвару, поднял бабок на Subaru. Кикдаун, по бульвару,